Добрый день, дорогие наши зрители. Сегодня в студии НТВ за нашей шахматной доской мы будем обсуждать, ну, возможно, одну из самых тяжелых страниц Майдана. Это, сегодня речь пойдет о пожаре в Доме профсоюзов. И наш собеседник Александр Царенко, это человек, который находился прямо в эпицентре пожара, Саша, давайте я начну просто зразу, щоб представити ваш вас нашим зрителям, Использую нашу иллюстрационную анкету. Так вот, короче. Uh, Призвичай м'ята по батька. Царенко Олександр Володимирович. Дата народження. 30 листопада, 1967 року. Народження. Місце народження. Місто Одеси. Місце реєстрації. Місто могилів Подівське, Вінницька область, вулиця доставить не треба повністю. Громадянство. Українець. Освіта, що закінчить. Неповновище. Повновище. Не Труд... дали, тому що був дисидент. Ясно. Зараз ми про це поговоримо. Трудова діяльність ну, взагалі. Я, е... Чим ви займаєтесь? – підприємством, але в мене знищили бізнес. Це влада, Чи... яка зараз. Чи були ви держслужбовцем? Ні, я не був держслужбовцем. – Громадська діяльність, ви є членами. Яких... Захисна організація, інститут сприяння розвитку громад директор Савлюк Михайло Олександрович, а я є один із засновників, а також є я головою вільних поспілок підприємців міста Моліподільська Вінницької області. Чи були або є депутатами, або кандидатом в депутат. При тій владі не був. Але в той час хотів бути, але по всій країні була корупція. Це перше, а друге, то вибори були фальсифіковані. І, до речі, в нашому місті Мавлі Подільський, міський голова. Не маючи паспорта України і громадянства України, а тільки Молдован, Бровко Петро Петрович займає незаконно і нелегітимним мером по факту корупції. Ну, я думаю, зараз може з ними розберемось. Так, пропускаємо майновий стан, ну, такий ще у нас цікаві. Чи маєте ви або мали судимість? Ні. Чи були ви або є діючим штатом, або позаштатом співробітником співробітників спеціальних секретних служб? Ніколи не був Ніколи. і не хочу бути. Чи бу... пер... перебували ви за останні 20 років, або є на обліку лікувально-психіатричних або наркологічних? Ніколи за... не був. І останні. Якого ви розповідання та до якої церкви належите? Я христиани. Ну, бачите. Благослові. Тепер продовжимо. Мы перейдем на русский язык. Почему? Вот, например, в интернете ко мне много раз обращались, особенно из России, люди просто не понимают, что происходит у нас. То есть вот это оболванивание, которое промывает мозги Путин с компанией в России, заставляет даже нормальных людей задавать такие вопросы, которые просто, когда слышишь, просто не понимаешь, как у них в голове такое помещает. Мы перейдем на русский язык с Александром, для того, чтобы вы даже в России понимали, что проходит, происходит на, на Майдане. Расскажите, пожалуйста, вот как вы пришли на Майдан, когда, чем вы занимались, возможно, вы там в сотне, или вот у вас форма какая Расскажите о себе, чем вообще? Дело в том, что когда учился в русских вузах, вот, начиная с сельхозакадемии, Винский филиал, Киевский филиал Винской, Винской академия Солнечная, три. Я был диссидентом сорвал парад. Ну, тогда был молодой, после армии. По случайности захотел пойти по природным нуждам. Похлопал воспитателя. На вид он был такой самый, как и я. Оказался воспитатель. Вот, и сорвал парад. На меня хотели возбудить очень много криминальных... Это спад. в каком году? Это было в начале 90-х годов, в 91-м году. Вот. Я учился уже, ну, тогда были недоборы, мне не верили, что я написал даже сочинение безошибочно, Хотя я до да, армии поступил в Новочеркасское высшее военно-командное училище связи, Ростовская область. Ну, и вышло так, что это не мое такое было призвание, вот, хотя сдал все экзамены на отлично. В школе учился как хотел. Если надо, сдам экзамены на 5. А так, в общем, на 3-4. Как было написано в характеристике, учился с Ленцей, но мог только учиться только на отлично. Вот, потому что я тогда не стремился, и до сих пор это, это не мое желание. Сколько я понял, вы были в Афганистане. 86-87? 86-88 года, где-то 10 километров от Кабула. Но ну, мы просто вернемся, мне интересно будет вот просто сравнить, насколько страшнее было сейчас вот на Майдане, когда вы были, и с Афганистаном. я думаю, может, можно будет как-то эти ощущения. Я вам скажу одно, что как и офицеры, и как и сержанты, кстати, я закончил сержантом, а когда уже был на целине, вот, после армии, когда уже был диссидентом, скрывался в Запорожье, вот, тогда уже Работал водителем-испытателем, подрабатывал еще в ресторане, развозил, привозил, на дверях стоял, хлеб резал, пел. Вот, что просили, то и делал. Вот. Но всех я устраивал. И когда уже время прошло, я вернулся обратно в Могилево-Подольск. А так я был десятентом, за то, что я сорвал в УЗИ парад. То есть я нес тогда, помню, три человека несли плакаты такие большие с Карлом Марсом, Лениным, вот, Энгельсом. Я поп поплох, поп похлопал преподавателя по плечу, оказался преподаватель. А работал я на заводе Кира, учился заочно. Вот. И на меня пришли документы на завод. Вот. И пришлось уже быть диссидентом. Работая в Запорожье, вот, на разных работах, вот, я обратно уже, после того, как затихло, я уже обратно вернулся в город. Давайте поговорим про Майдан. То есть вы с какого числа на Майдане? Я с Майдана, с 22 числа ноября года, 2013 -го То есть года. второй день? Второй день, потому с самого что начала? я не один тут. Нас, Марилёк Подольска, есть люди, бойцы, як говорять на українській мові, які готові за вівтар суботи поставити навіть голову. Тобто за це час, в принципі, де ви були, в яких там майданівських ділях? Начинає. Ну, спочатку був Майдан як? Майдан організував афганець Мустафа Нагєм зі своєю жінкою. Він афганець? Да, так, по національності афганець. Афганец. Учився в російських узах, знає дуже багато язиків. Вот, э, Нет, и понятно, мы, мы приблизительно знаем, как вы, вот вы попали по объявлению Мустафы, то есть он объявил 21 он объявил, и вы да, просто пришли по... это весь, вот, студенты знали, Украины, да, и да. против этого режима Януковича, угу. такие единомышленники, как и я, как и могилевчане, мои земляки, поехали на Майдан. Так вы успели приехать за один день, он же на 21-го нас Объясняю. Да. Мы, у нас есть машины. Все мы, приехали, я понял. Мы приехали командой, сложенной командой, угу. потом были на Площади Европейской, ходили уже под кабин. То есть вы в какую-то сотню входите? Мы, Или в один? Объясняю. Восьмая сотня, второй взвод. Восьмая ну сотня. как, я был четвертый. Вы потом... четвертый были? И были четвертой. Не понравилось? Нет, дело не в том. Дело в том, что четвертая сотня укрепилась, возросла. Угу. И мы на первый, второй рассчитались, как в армии. Угу. Вот, и первый, второй, первый вышли, наверное, а четвертый взвод так не остались, второй взвод пошел во второй. Я понял. Давайте мы тогда, то есть тридцатого получается, когда избивали студентов, вы тоже были? Нет, мы, не, мы получались. Да? Я не, я так сожалею, у меня как раз было 30 ноября. Потому, что... Я родился 30 ноября, если вы помните. Так. Вот у меня как раз был день рождения, но автобусы были, милиция охраняла. Мы думали, мы покидали, мы стояли как раз. Там, где был плакат, наш плакат, про Виктору Федоровича Яйцем-Дорогу. Вот, там был Чамадан вокзал «Россия» и Яйцем-Дорогу. Мы как раз этим плакатом, там табличка была моя Люб подольский Как раз возле этого памятника, при входе слева, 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 да, понятно. Охранял пятый сектор, тот памятник. Прав правый. Мы, да, да, да. В то время правый сектор. Ну а, Мы с ребятами там постоянно собираемся, встречаемся. У нас табличка отдельно, Ну как принято приходили киевляне по табличке узнавали, то земляки и мы я понял. таким способом собирались. Давайте мы ближе, потому что вот то, что мне рассказали, то, что происходило в доме профсоюза, я думаю. Надо бы к этому уже перейти. То есть, то есть 18 числа 18 все... числа я еще был в городе Могилев-Подольском в Винницкой области. Поскольку у меня Мерседес 124 чуть-чуть э, обломался, потому что там генератор что-то не работал и была разрядка. Эта машина сломалась, как раз мы были на Майдане. А поскольку я правозахисник, то я постоянно в судах воюю с прокурорами, с милицией. Они меня очень хорошо знают. Вот, даже есть уникальный случай, что при режиме Януковича я убрал прокурора из города. Из какого? Майлоподольского. Гулько Андрей Васильевич. Хорошо. 18 вы приехали, я так понял... В, Сюда. Во сколько? В. Я Возможно, не помню, там... но обеда, еще, после? еще не темнело. После обеда. После обеда. После. После обеда. То есть нас а. уже загнали на Майдан, да, то есть мы подтянулись да, да. обратно. Мы оставили меч, машину. Да. На Миха... Я пришел, приехал чужой машиной, мо, моего сына Дениса. Вот, потому что тогда у меня поломка была. А как узнали, что такое делается, выбежали сюда. Я даже не ел, чтобы приехать сюда. По дороге уже, уже яблоками подбадривали. Ну, приезжаете, да. украинский дом у нас забрали. Объясняю, мы забрали. приехали на Михайловскую площадь, там где и стояла машина. Угу. На Михайловской площади спустились вниз, вот, и побежали сразу до стелы, где уже были события, где уже начинали штурмовать, уже что скаты были, вот, мы уже пошли, можно сказать, помогать людям, которые обороняли. То есть на первую Чисто вы пошли или на третью? возле профсоюзов, возле Третья. стелы. Нет, я, Стелла, она... Для меня это все равно первая, вторая Хорошо. третья, пускай не сотая Так, которая на Европейской площади да, Да, То есть, да. Понятно, да, третья. да. Меня я получил осколочное ранение в ногу. Показать? Сразу же. Нет, не надо Зачем? По получил я осколочное ранение в ногу. Ну, тут э, был афганец, коллега, который ждет пятого ребенка, кстати, Киевлянин, чтобы мы помогли профсоюзах людям разгрузить лифт. Как раз пришел лифт туда с медикаментами, говорят, эвакуация. Разгружаем медикаменты больше, выше человеческого роста. На третий этаж вы заносили, видимо? Нет, нет, на крышу. Наши оборонялись, а, и на им надо, не было оружия никакого. А тут такая пальба. Сразу же принесли молодые девочки, красивые девочки. Камни в сумках чтобы мы помогли им добраться до восьмого этажа, где ждут, можно сказать, условно боеприпасы, для, для хотя других у нас не было? коктейль, камни. Не было никаких коктейлей, вот. У Но вас не было? То есть как бы там. Я. У нас позиция такая: защищать людей, да. помогать им, чтобы никого не убило, не ранило. И вы поднялись, значит, с этими девушками наверх? Я поднялся э, помыть руки, потому что некоторые камни просыпались в сумки, вот сумки такие э, с полиэтиленовыми, mm -hmm. вот и пошел на седьмой этаж. А те, кому надо, там же были люди, чтобы э, разгрузить там и в это же время, когда я уже пошел до туалета, начали закидывать шумовыми гранатами, ну, как говорят, перцовки, еще что-то туда не кидали. Внутри здания? Думаю, Внутри профсоюзы. здания с, крыши. Это кто были? Переодетые найманные убийцы. Как говорят были... на них, я не скажу, кто был, ОМОН или русский спецназ. То есть они без формы были, они да? Они были в масках, маскировочные, в маскировочной амуниции. Кто эти люди? Я знаю, что убийцы.